again to come before you. Благословенные люди, что за возможность прийти к вам снова? Я знаю, что у вас обеденный перерыв. Некоторые из вас только вышли из бюро. Или вы, может, взяли с собой коробку с обедом, и вы в этом бюро просто слушаете это радио, или вы в этом киоске, или в супермаркете, ресторане, или в этом саду. У них много садов повсюду в этой стране, где люди сидят в обеденное время. Но я хочу немного поделиться с вами полуденным хлебом, чтобы следовать за вами с Иисусом на этом рабочем месте. Вы знаете, что мы живем в такие дни, которые очень критичны. Вы можете видеть, что происходит в эти дни, в это время, и вы можете видеть очень ясно, что Мессия грядет, и что есть большая необходимость в церкви, есть большая нужда в церкви, чтобы церковь стала чувствительна и была чувствительна к пришествию Мессии, и чтобы они также приготовили путь в их сердце. Это то усилие, которое Господь приложил, которое следует за вами на рабочем месте, чтобы говорить с вами о Иисусе, и чтобы я поделился с вами некоторыми вещами, о чем говорил Господь со мной. Мы благодарим Бога, что вы слышите от самого Бога Израиля здесь. Господь говорит со мной во снах, и каждый знает это во всем мире теперь. И иногда это очень важно. В обстановке, в бизнесе, на вашем рабочем месте также иметь момент услышать, что говорит Бог, так, чтобы ты представил всю свою работу в перспективе, так, чтобы, когда все сказано и сделано, ты вошел в чудесное царство славы. Еще раз. В эту прошедшую неделю мы рассматривали очень важное послание здесь на работе, наверное, из других деноминаций, из разных мест. Некоторые из вас, может, не возрождены. Я хочу начать с чтения Писания, которое является ведущим Писанием здесь. Книга Матфея, 12 глава, 33 по 37. Чтобы это открыть для нас, он говорит: «Или признайте дерево хорошим и плод его хорошим, или признайте». Помните о том, признать дерево, или признайте дерево, естественно, это не так, да, признать дерево, потому что он говорит: признайте дерево хорошим, тогда будет плод хорошим, признайте дерево худым, и его плод будет худым, ибо дерево познается по плоду. Тогда он говорит в 34 стихе: порождение ехиднины, змеи, это выдры, которые прячутся в песке. Ты их не можешь видеть, они маскируются, они лежат на песке, так что ты не в состоянии их узнать. И тогда они кусают тебя. Это означает, что они соблазняют тебя, чтобы причинить тебе боль. Еще раз, номер 2. Они очень ядовитые и они очень хитрые. Они прячутся в песке. Он говорит: змеиное порождение. Как вы можете говорить доброе, когда вы злы? Еще раз он говорит: или признайте дерево хорошим и плод его хорошим, или признайте дерево худым и плод его худым. А потом он говорит: порождение ехиднины. Как вы можете говорить доброе, будучи злы? Это значит то, кем вы являетесь в вашем сердце. Об этом он говорит: нельзя изменить себя. Если злобны, как змеи, тогда из тебя может выйти только злоба и яд. И тогда он говорит: добрый человек из доброго сокровища выносит доброе, а злой человек из злого сокровища выносит злое. Говорю же вам, что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут они ответ в день суда. И это там, где я хочу связаться с вами, на ваших рабочих местах, на рынках, в ваших бюро. Он говорит, что в этот день каждый индивидуально, каждый человек, каждая личность будет стоять перед троном суда, перед Христом, большим, самым потрясающим белым престолом Христа, и должен дать отчет за каждое слово, за каждое пустое праздное слово, злое слово, плохое слово, которое когда-либо говорили, когда-либо произнесли. Итак, когда ты в этом бюро, знаешь ли ты об этом? Он говорит в 37 стихе: «Ибо от слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься в аду». Это очень серьезное высказывание, которое я выделил в обеденном перерыве, когда ты там сидишь снаружи. Вы знали, многие из вас, как христиане, используют так называемую белую ложь, или у тебя сейчас время перерыва, обеденное время. Это время,
чтобы поболтать и говорить с вашими коллегами о ком-либо. Ты видела, как начальник смотрит на меня? И что еще? Это есть время, когда люди говорят самое большое количество бесполезных слов, пустых слов, злых слов, плохих слов. Но знаешь ли ты, что Господь говорит, что за каждое слово, каждое бесполезное слово, которое ты произносишь, ты будешь давать отчет перед Господом. И в этой проповеди, когда я дал это послание в эту прошедшую пятницу, я рассказал им об исследовании университетских психологов везде в мире. Они вели исследования. Их можно резюмировать. Некоторые из них были опубликованы в ведущих научных журналах. Они обнаружили, что средний человек, средний мужчина, говорит около 15 669 слов в день. Я не знаю, у кого они брали интервью, потому что если брать интервью у пастора, он, наверное, будет больше говорить. Или кто-то, кто находится в коммутаторе. Ну, а вот взяли, наверное, средний пример. Они сказали, что средняя женщина говорит приблизительно 15 215 слов в день. И они их сложили. Это книга на 200 страниц в год. Они издают более 70 книг. И в зависимости от типа и интервала, текста и всего остального, можно, наверное, наговорить более 80 книг в год. Затем нужно это умножить на твой возраст. Как долго ты живешь на земле? Сколько лет ты говоришь здесь на земле? Знаешь ли ты о том, что Бог записывает каждое слово, которое ты произносишь, особенно бесполезное слово? Потому что эти исследования людей, профессоров, они говорят из 15 699 или 16 тысяч женщин. На самом деле значения имеют всего от 500 до 700 слов. Они измеряют их значение, как они измеряют, что имеет цену. Итак, однако, если это только наглядно, что происходит каждый день в твоей жизни, как личность, как христианин в этом бюро, потому что ежедневно ты произносишь множество этих слов, но всего от 500 до 700 слов на самом деле имеют значение. Но это человеческий стандарт. Тогда сколько бесполезных слов ты говоришь в этом бюро ежедневно? И знаешь ли ты о том, что Писание говорит в 36 стихе? Но я говорю вам истину, что каждый должен будет дать отчет в этот день суда за каждое слово, каждое злое слово, каждое плохое слово, каждое праздное слово, которое когда-либо было произнесено, потому что из слов твоих ты будешь оправдан, и от слов твоих ты будешь осужден. Вы когда-либо думали об этом на этом рабочем месте, в этом киоске, там, где ты, может, жаришь эту рыбу, может, и женщина, которая покупает рыбу, ты жаришь ее, и когда люди приходят домой, они берут ее с собой, или люди покупают у тебя гидери, и ты садишься, и иногда нет покупателей. Ты сидишь там и произносишь бесполезные слова, говоришь праздное, ты говоришь о мужьях, мужчинах и что еще, все эти вещи, или о женщинах, если ты мужчина. Знаешь ли ты о том, что ты дашь отчет за каждое бесполезное слово, которое ты говорил на этой земле? Это означает каждое слово, которое не имеет значения для миссии Евангелия и Иисуса. И это должно быть таким большим пробуждением для вас на ваших рабочих местах. Поэтому вы должны действительно пробудиться и быть в шоке и принять решение. И тому, которому вы должны дать отчет, это великий Бог Небесный. Если вы посмотрите на книгу Откровения, перед кем вы дадите отчет? Перед Христом Иисусом, Мессией. Но вы видите, это поколение не поняло Господа. Вы смотрите на Христа Иисуса, как на того, который пришел в яслях в Вифлееме. Его оскорбили, хулили, а затем, в конце концов, распяли. Смирение Господа, кротость Господа, милосердие Бога. Но знаете ли вы о том, что видение, которое показал мне Господь, когда Мессия явился на небе, и Он шел по небу, и на каждом месте, где Он наступал, на небе в этом видении были следы славы. Как тапочки, земля сотрясалась, когда Он шел по всему небу, когда Мессия говорил со мной на небе. Знаете ли вы о том, что Он теперь имеет венец? Знаете ли вы о том, что Он не вернется, чтобы умереть за ваши грехи? Он не вернется, чтобы проповедовать
проповедовать Евангелие на закоулках этого мира. Он не придет в Мессии сострадания и благодати, и любви, и искупления, принести себя в жертву, умереть за тебя. Нет, он вернется как судья. На его голове теперь венец. Библия говорит в Откровении 1 глава: «Я обратился, чтобы увидеть, чей голос, говоривший со мною, и, обратившись, увидел 7 золотых светильников, и посреди 7 светильников подобного Сыну Человеческому, облеченному в подир и по персям опоясанного золотым поясом. Голова его и волосы белые, как белая волна, как снег». Я помню, когда в другой раз он снова посетил меня очень удивительным образом. Все помещение преобразилось, как солнце. Страх, который объял меня, был невероятным страхом. И тогда он оставил очертания. Я мог видеть огонь. Из его глаз вышел огонь. Он сказал, когда он говорил со мной, я мог видеть: «Вы знаете, Господь очень близок к его служителям». Огонь пронзил, и слава присутствовала, и солнце сияло, и глаза, его глаза, огонь вышел из его глаз и пронзил славу, когда он говорил со мной там. Знаете ли вы о том, что Мессия, который пришел как агнец, жертвенный агнец, в этот раз, когда он придет как судья, потрясающий судья. Знаешь ли ты об этом? И в этой программе вы так благословлены, что я могу делиться с вами глубокими откровениями Божьими. Его голос был как шум мощного водопада. Он держал в деснице своей 7 звезд, и из уст его выходил острый с обеих сторон меч, и лицо его как солнце, сияющее в силе своей. И когда я увидел его, то пал к ногам его, как мертвый. И он положил на меня десницу свою и сказал мне: «Не бойся, я есть первый и последний». Он говорит: «И живой, и был мертв, и все жив во веки веков». Это значит, что он победил смерть. Он победил смерть. Аминь. И имею ключи ада и смерти. Итак, напиши. Итак, вы знаете о том, что Он тот, перед которым вы явитесь, Иисуса, которого вы любите. В этот день Он будет судьей, способный судья, который не будет беспокоиться. Единственное время, когда Он беспокоится, есть это. Он сказал, что Он первый и последний. Когда вы откроете книгу Исаия, глава 44, стих 6, Он говорит: «Так говорит Господь, Царь Израиля и Искупитель его, Господь Саваоф: я первый и последний, и кроме меня нет Бога. Это Бог Отец, Он сам, Яхве, это личное имя Бога, Его личное имя Бога Отца». Он говорит здесь, что Он первый и последний. И когда вы пойдете к книге Откровения, о чем мы только читали, стих 1, он здесь также говорит, что он первый и последний. Стих 18. «Я живой, я был мертв». Стих 17. Он говорит: «Не бойтесь, я первый и последний». Знаете ли вы о том, что это сам Бог, что Бог Сын и Бог Отец, а не одно, не как одна личность, потому что мы знаем, что Бог един в 3 личностях. Но знаете, вы о страхе при встрече Бога Отца. Это будет в тот день везде, в сердцах у людей, когда каждый из вас будет стоять. Те, кто, к сожалению, не слушает эту программу, не готовятся, не каются. Когда вы стоите перед Господом, Он говорит: Он первый и последний. И все же говорит Бог Отец в Исаии 44, стих 6, Он первый и последний. Итак, вы встретите Бога. Бог стал человеком. Он пришел. Итак, Бог, Он сам стал человеком. И Он пришел и умер за нас здесь. Знаете вы об этом? И Он дал вам такую прекрасную возможность принять Евангелие. Итак, не будет изменения, когда Он может совершить такой милостивый поступок. И Он говорит в книге Иакова 3 глава, когда я закончу Иакова 3 глава, Он говорит с 2 стиха до 12, Он говорит следующее: «Вот мы влагаем удила в рот коням, чтобы они повиновались нам, и управляем всем телом их. То, что вы видите, привязано к рту коня, и всадник держит эти веревки. И когда ты так тянешь, тогда конь поворачивается туда, куда ты хочешь, чтобы он пошел, куда он хочет, чтобы конь пошел». Стих 4 Иакова 3 глава.
Вот и корабли, как невелики. Мы говорим о большом корабле в океане. Как невелики они, и как не сильными ветрами носятся, небольшим рулем направляются, куда хочет кормчий. У него в руке только маленький руль. Его рукой он может повернуть большой корабль. Он говорит следующее в стихе 5. Так и язык, небольшой член, но много делает. Посмотри на небольшой огонь, как много вещества зажигает. И язык огонь, прекраса неправды. Язык в таком положении находится между членами нашими, что оскверняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспаляем от гиены. Вы знаете об этом? И он говорит в стихе 9. Им благословляем Бога и Отца, и им проклинаем человеков, сотворенных по подобию Божию. Из тех же уст исходит благословение и проклятие. Не должно, братья мои, сему так быть. Течет ли из одного отверстия источника сладкая и горькая вода? Не может, братья мои, смоковница приносить маслины или виноградная лоза смоквы. Также и один источник не может изливать соленую и сладкую воду. Посмотрите на это. Он говорит, будьте осторожны с языком. Он говорит, Лазарь и богатый человек, которых вы видите в книге Луки 16, 19 по 31. Богатый человек нашел себя в аду после этой жизни. Он не приготовился, и он плачет о его языке. Он говорит, его язык в мучении, в огне. Он хочет, чтобы вода коснулась языка. Сознаете ли вы, что язык, слова, которые вы говорите, подвергаются суду в этом офисе и где бы вы ни были? Сознаете ли вы, что придет день, в который вы будете давать отчет буквально за каждое слово, которое вы когда-либо произнесли? За каждое слово, которое ты когда-либо сказал, бесполезное слово, когда вы в среднем пишете праздные слова, которые вы говорите, и вы пишете приблизительно 80 книг. А как тогда, если ты живешь 40 лет, это столько книг, столько слов, и за это нужно дать отчет. Я заканчиваю с книгой Матфея 15, стих 18 и 20. Он говорит следующее. Он говорит, а исходящее из уст из сердца исходит, сие оскверняет человека, ибо из сердца исходят злые помыслы, убийства, прелюбодеяния, любодеяния, кражи, лжесвидетельства, хуления. Это оскверняет человека, а есть неумытыми руками не оскверняет человека. Итак, он говорит, что каждый раз, когда вы говорите в этом бюро или на этой встрече, в обед с друзьями, и вы говорите о моральности, мужьях, о мужчинах, о женщинах, он говорит, это выходит от избытка сердца, но таким не должно быть сердце христианина. Итак, поэтому, что наше время истекает, я думаю, я остановлюсь здесь, но просто чтобы вас пробудить. Будьте осторожны на этом рабочем месте, чтобы вы не сказали своим языком эти бесполезные слова. Бог записывает их, и вы можете представить в среднем, если Он пишет приблизительно от 70 до 80 книг, и если Он добавит слова, которые вы помещаете на Твиттере, слова, которые вы используете в Фейсбуке, на LinkedIn, снова, которые вы используете, слова, которые вы используете в своих социальных сетях, тексты, если это составить, вы, наверное, пишете 100 книг в год. Затем умножишь это на ваши 70 лет, или 60, или 50, относительно вашего возраста. Сознаете ли вы, что каждый человек должен стоять перед Господом и дать правильный, полный, тщательный, абсолютный отчет за каждое праздное слово, которое они когда-либо говорили? Будьте осторожны, если вы хотите выйти оттуда так, чтобы вам не давать отчет за эти тысячи книг в этот день, потому что Иисус уже умер за вас. Библия говорит в Исайя 53, что не нашлось лести в устах Его. Он не открывал свои уста, когда вы свои уста открывали много раз. Теперь Он пришел свободный от греха, так что те, которые принимают Его, они будут как те, которые никогда не открывали рот для того, чтобы произнести какое-либо праздное слово. Итак, если вы хотите
сегодня принять Господа, повторите эту молитву, скажите: «Могущественный Иисус, я понял, что Библия говорит, что придет день суда, день ответственности, когда каждый отдельный человек, который когда-либо жил на этой земле, даст отчет за каждое бесполезное слово, которое они когда-либо говорили во время своей жизни». Итак, сегодня я каюсь за каждое праздное слово, которое я когда-либо говорил, и я прошу Тебя, чтобы Ты освежил меня. Я принимаю Тебя как моего Господа и моего Спасителя. Наполни мое сердце святостью, наполни мое сердце Словом Твоим, святым Словом Божьим, наполни мое сердце Духом Святым и поверни мой курс так, чтобы я с сегодняшнего дня был осторожным с каждым словом, которое я произношу, так, чтобы я удерживал свой язык, который может вести людей в ад, так, чтобы я был правильно возрожден и приготовился в святости для славного пришествия Мессии. В могущественном имени Иисуса я возрожден. Если вы сказали эту молитву, да благословит вас Господь очень сильно. У нас немного осталось времени, потому что я могу видеть приблизительно 9 минут. Итак, каждый имеет 1 минуту, только 1 минуту. У каждого 1 минута. Нет времени проиграть песню Кеннеди. Только те, которые на работе, вы можете теперь позвонить. Мы примем сейчас 5 звонков, где-то так, даже от новых людей. Да благословит вас Господь. Это был ваш полуденный хлеб.